вот скажите, пожалуйста, а если в классе, например, есть ребенок, знаете, такой, ну так скажу, с синдромом отличника, Да. то есть, если он там, не дай бог, там что-то где-то ошибся, он начинает плакать. Да. И вот сколько ты с ним не разговаривал, ты ему объяснял, что это, ну, это вообще не страшно. Там. Причем, знаете, не то, что плохо ответил, а просто где-то ошибся. Вот он начинает реветь. Вот как с ним быть? И мы знаем, допустим, что ну, его где-то передавливают в семье, там, заставляют. Но разговаривать на эту тему, ну, это... Бесполезно с мамой, да? Вот К сожалению, да. сложно, очень сложно, значит, потому что все-таки все идет из семьи, потому что, понимаете, он как бы, он же боится, это тоже про страх. Я это понимаю прям... это. Угу. Просто как вот ему... Я понимаю, что из семьи. Да, продолжайте говорить ему, то есть на самом деле, опять же, вот такая безоценочная система. Вы можете сказать, ну, вижу, ты расстроился, прям конкретно назвать его чувства, эмоции. Я вижу, что ты расстроился, я вижу, что тебе сейчас грустно от того, что ты там не справился с этим заданием, да. Скажи мне, пожалуйста, ну вот когда ты не справился, что сейчас, что произойдет сейчас? И пусть он проговорит. Все эти чувства, ну вообще все эти эмоции назовет, то есть чтобы он это из области эмоций перевел в область чувств. Проговори мне, скажи мне, из-за чего сейчас у тебя это происходит, что тебе сейчас страшно, почему ты плачешь, то есть прям каждый раз. Да, но ты же видишь, посмотри на мое лицо, ты видишь, я спокойна в этой ситуации, мы все спокойно реагируем. Поэтому здесь, да, здесь вот хорошо у тебя не получилось, но это... Как ты видишь, на меня это никак не повлияло. То есть вы тоже показываете своим поведением, но обязательно проговорите с ним. Обязательно весь спектр вот этот вот, чтобы он перевел это из эмоций, которые его там... Да, лучше после уроков, да, возьмите прям его и поговорите с ним, потому что в присутствии других детей он, может, не будет говорить, конечно. Лучше, потому что это такая, ну, конфиденциальная история, он вам расскажет это потом. Ну, кто его знает, что там делать, он скажет, меня мама потом... Ну вот, то есть такое бывает очень часто. Но, конечно, работать с родителями надо. Я всегда говорю, что без родительской вот этой поддержки, да, без родительского участия в решении той или другой проблемы, да, конечно, очень сложно. Можно, но очень сложно. Потому что все время будет все равно откатываться. То есть мы будем делать, да, мы будем говорить, мы здесь создадим определенную ситуацию ему, да, а он будет приходить домой, а там по-другому. И он будет все равно сталкиваться. Поэтому всегда нужно с родителем быть в контакте. Ну, работа педагога, особенно школа, особенно начальных классов, очень тяжела тем, что все время приходится работать вот с этими родителями в контакте. Родители все разные, и у них там у самих свои фобии, панические атаки, свои установки родительские, да, они же тоже дети своих родителей, поэтому, к сожалению, у них это идет просто на автомате, некоторые вещи. Но очень часто бывает, особенно сейчас в современном обществе, когда все-таки мамы прислушиваются, они задают вопрос. Вот, и они идут на родительские какие-то вот школы, да, они там спрашивают, как, что, вот они читают чаты, вот у них есть информация, все равно, если родитель даже не воспринимает это вот так, да, вот это, можно написать ему письмо. Это тоже способ такой. Вы знаете, у нас как бы вот такая ситуация есть, поэтому у нас очень все позитивно, мы не ругаем, ну вот, поэтому, да, давайте создадим, помогите. Очень часто я говорю, что надо родителям говорить, помогите мне, пожалуйста, да, чтобы мы сообща как бы эту проблему с вами убрали. Чтобы ребенок все-таки снизил свою тревогу в этом плане. Это про это. Окей. Это что касается, ну вот есть какие-то установки, мы говорили про то, что, опять же, страх, он зарождается у нас, бывает, запоминается, и наш эмоциональный опыт это как раз воспринимает, да, вот так вот именно как стресс, да, какой-то. Вот, и в этой ситуации, я уже об этом сказала, что нужно вырабатывать у себя некий другой стереотип. Кстати говоря, если мы говорим о таких детях, которые перфекционисты, которые с синдромом отличника, да, вот здесь мы очень часто учим детей вносить в его привычный, вот в этот вот привычный образ, да, какой-то маленький такой, знаете, саботаж. То есть вот немножко саботировать чего-то, да, то есть когда мы уже работаем с таким ребенком, я бы, попробуй вот это не делать. А что будет, ты посмотри, может быть ничего не случится на самом деле.
Ну вот, если ты там боишься, нет, ну что я должен, вот попробуй опоздать. Вот меня вот это, да, ты уверен, да? Особенно это касается, там, например, там, подростков или взрослых, ну и с детьми то же самое. Ты попробуй вот это не сделать, что будет тогда? Мама меня там, может, и не будет ничего, может, все нормально. То есть немножечко маленький саботаж в этом отношении. Вот, значит, и если мы говорим, опять же, про различного рода страхи, как правило, вот в пубертате, да, ну или уже там в школьном возрасте, дети очень, ну, многие дети боятся выходить к доске, например, отвечать, да, то есть вот вышел, весь красный, зеленый, все, это опять же связано с тем, что у него, например, был какой-то негативный опыт, кто-то посмеялся над ним, особенно вот в подростковом возрасте они же такие добрые у нас, вот, могут сказать какое-нибудь словцо, да, или там, да, сказать, да, ты дебил, там, да, ну вот так, то есть они там могут это, да, там, и чем жестче, тем они, значит, круче. Поэтому здесь, здесь абсолютно точно очень важно педагогу вот нивелировать вообще все эти ситуации, да, то есть наоборот, создать благоприятную ситуацию и внести эту благоприятную ситуацию, то есть вот эту ноту, молодец, все хорошо, да, давай, можно прям даже сказать, так, ребят, да, спокойно, давайте поддержим нашего ученика, он молодец, он сейчас справится. Вот это тоже очень хорошо работает, да, и тогда у ребенка спадет. Угу. У меня вопрос. Да. 8-летняя дочка у меня. Вот выдали сейчас центр четверостишие. Нужно выступить 1 сентября, поприветствовать первоклассников. У меня ребенок с высоким уровнем рефлексии сел мне вечером и сказал: мама, я это рассказывать не буду. Это во второй части уже. Окей? Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. До встречи!